Делаем перманент губ. Задача воссоздать контур губ и работа со шрамами. В работе используем микс двух пигментов для более натурального цвета. Скрываем иголочку при клиенте, настраиваем мощность машинки и приступаем к работе. Работу выполнять начинаем с уголков губ. После первого прохода наносим анестезию и накладываем пленочку. В работе не забываем о натяжке кожи. Воссоздаем контур губы на месте шрама с более интенсивной проработкой. Фиксируем результат и даем рекомендации.